Всем привет, дорогие друзья, с вами канал Супер Дружба Плей, и сегодня вот это вот поняшу старых из старых серий со старых поняш, короче, я буду переделать Шиммер. У меня есть для тела оранжево-желтый, я смешаю цвет для волос, я возьму красный и желтый пластилин. Две кисточки, потоньше, чтобы нарисовать глаза или прочее. Вот, две кисточки, потоньше это для э, глаз, ну, если мне вообще их получится рисовать, и потоньше это для тела. Она у меня уже была, я перекрашивала ее, там, плохо я вымыла, она просто была не по правилам, я еще волосы, реально красила. Вот. Теперь я ее перекрашу в Sunset Shimmer, обрежу волосы, слеплю как надо вообще. И как вы поняли, я и буду обрезать ей. Обрезать ей буду волосы. И я возьму ножницы, обрежу и все такое. Воля, теперь мы можем перекрасить ее. Я все-таки использую, буду использовать профессиональную кисточку. Дайте угадать, что вы считали, что будет лучше. Ну правда, она получилась мне плохо. Вот что у меня получилось. Я нарисовала новые глаза и метку. шиммер, И теперь мне осталось сделать ей гриву. Грива будет из красно-желтого пластилина. Вот что у меня вышло. Меточку я нарисовала только с одной стороны. Мне, если честно, нравится. Если вам понравилось пони и видео само, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.